насколько Сережка у нас профессионально выкрутил. Сняли мы, ребят, кабину. Видите, PCB-шечка еле-еле, тютя в тютю вот развернулась. Вот на этом промежутке. Вы видите, сами здесь у нас как бы запчасти стоят. Мы их не переставили, потому что лопнул поддон. Не всунули мы туда, к сожалению, року. Вот, ну вот, Сережка молодец, справился с этой задачей. Так что, ребят, компания Агротех Фронзапчасть. Занимаемся полным восстановлением тракторов, Кейс, Николан. Также у нас склад запчастей.